Привет, друзья! Меня зовут Валентина, и мы на канале Мир Вкуса. Прежде всего хочу сказать огромное спасибо всем тем, кто смотрит мои видео, подписывается на мой канал. И с сегодняшнего дня я хочу начать шить одеяло с использованием Павлово-Посадского платка. Но сразу вам скажу, не обязательно использовать платок дорогой, который стоит там 3, 4, 5 и 6 тысяч рублей. Есть более дешевые варианты, аналоги павлово-посадских платков. Они меньше по размеру, но стоят на порядок дешевле – 300-400 рублей. Вот у меня два таких платка. Вот такой платок. И вот такой платок. Я решила порезать вот этот зеленый платок. Сначала срезала с него бахрому. Я думаю, потом придумаем, куда ее использовать. Из этого платка нарезала полоски шириной 6 сантиметров. Из полосок затем сделала квадратики. И квадратики получились размером 6 на 6 сантиметров. Одеяло будем шить в технике колодец, ну или изба. Сначала я беру вот такой квадратик, полоску шириной 3 сантиметра. Я решила, что мои полоски будут шириной 3 сантиметра. Прикладываю лицом к лицу к одной стороне квадратика и строчу на расстоянии 6 миллиметров от края. Вот у меня уже заготовлен такой квадратик с этой полоской. Затем по часовой стрелке я также беру полоску и прикладываю к следующей стороне. Также строчу на расстоянии 6 миллиметров от края. Получается уже вот такой квадратик. Видите, он с двух сторон обрамлен полосками. Затем беру полоску контрастного цвета. У меня есть вот такая ткань хлопковая прекрасного качества. Прикладываю к следующей стороне по часовой стрелке. Также строчу на расстоянии 6 миллиметров от края. Квадратик приобретает уже вот такую форму, вот такой вид. И четвертую сторону точно так же прикладываю ту же полоску и строчу. То есть на вот этих квадратиках используются для обрамления два вида ткани. Две стороны зеленые, две стороны розовые. После каждой операции все пришитые полоски нужно отвернуть и прогладить утюгом. И вот смотрите, что получится. Вот 4 полоски пришиты. Дальше идем по часовой стрелке. То есть пришиваем следующую зеленую полоску. Одну. Вот видите, зеленая полоска пришита уже вторым рядом. Вторую. И дальше опять переходим к розовым полоскам. Вот, 2 полоски пришиты. И будем делать третий ряд. С 3 рядами квадратик будет выглядеть вот так. Не правда ли достаточно интересно? И верхняя часть одеяла, лицевая сторона, будет состоять вот из подобных блоков. Но прежде чем их соединять, собирать, их нужно выровнять. Сейчас покажу вам, как я это делаю. Для этого у меня есть вот такой коврик. У меня есть 2 линейки. Но любимая моя вот эта. Я ею обычно пользуюсь. И вот такой вот роликовый нож. Сначала я измеряю
блоки, ну, можно взять, допустим, 4, можно взять 10. Если это большие блоки, то, конечно же, их все надо измерить. И потом по наименьшему, по размерам блоку выровнять все остальные. При измерении я обнаружила, что средний размер моих блоков составляет 16 на 16 сантиметров. Начинаю выравнивать. Смотрю по вертикали, по горизонтали. И начинаю резать. В результате получаем вот такие блоки, все одинакового размера, с ровными краями и с прямыми углами. Ну, в принципе, не так уж много мы от них отрезали. Поэтому, когда я знаю, в данном случае буду знать, в каком порядке я буду эти блоки собирать, допустим, это может выглядеть вот так. Или вот так. Или даже вот так. То тогда можно обрезать эти блоки после того, как мы их соединим по 4 штуки. А теперь давайте посмотрим, что же из таких блоков можно сложить. Итак, смотрим еще раз. Первый вариант. Допустим, это второй вариант раскладки. Или вот такой вариант. Он самый простой, но, на мой взгляд, он самый выразительный. Я начинаю все собирать с первой полосы. Сначала по 2 блока собираю попарно. Вот одна пара. И скалываю булавочкой. Чтобы было видно, по какой стороне прострочить. Строчить буду на расстоянии 6-7 мм от края. Следующая пара. И я ее прострочу. Ну и так далее. Все пары, а затем все пары блоков мы положим на свои места, чтобы не сбился рисунок нашего полотна. Теперь каждые 2 пары я еще сшиваю, чтобы получился блок уже из 4 наших квадратов. Я сострочила вот один из них, и он уже выглядит вот так, видите, 4 блока. Затем вот эти куски по 4 блока мы также сшиваем между собой. Заметьте, после того, как я каждый раз прострочила, я кладу каждый блок на свое место, чтобы проверить, не сбился ли рисунок. Теперь я соединяю 2 вот этих квадрата по 4 блока. Строчу здесь. И также собираю нижнюю часть. Но так как у нас по вертикали 9 блоков, то к нижней части я пристрачиваю еще последнюю пару. И здесь видно. Видно тут? Так, и здесь видно. Вот одна полоса, 2, 3, 4, 5. Итак, соединяя первую полосу, мы получили вот такой верхний кусок полосы и вот такой нижний кусок. Соединяем их между собой. Также прикладываем лицом к лицу, скалываю булавкой
Я проверяю стыки. Главное, чтобы стыки совпадали. И прострочу на месте скалывания. По поводу скалывания хочу сказать, что скалывать обязательно, наметывать вообще не надо. И когда скалываете, то нужно булавки вкалывать строго перпендикулярно будущему шву. Тогда даже если на машинке будем строчить по булавке, то с иголкой ничего не произойдет, она не сломается. Ребята, сшила всю полоску и пришила сразу же табличку. Табличка тканевая, сделана с любовью. Готовы две первые полосы, и теперь мы их соединяем. Прикладываем лицевыми сторонами друг к другу. Все выравниваем хорошо и скалываем на стыках. То есть по краям каждого квадратика. С одной полосы и другой полосы. Начинаю от середины и буду продвигаться к краям. После того, как скалю по всей длине, также прострочу. Теперь у нас уже две половинки нашего полотна, которые мы соединяем точно таким же образом. Вот наше полотно готово. Теперь его нужно измерить по центру. Отметьте себе не по краям, а по центру. Ширина вот составила 114 сантиметров, а длина 126 сантиметров. Следующее, что нужно сделать, это заготовить вот такую длинную полоску ткани шириной 9 сантиметров. И теперь эту полоску нужно пришить сначала к двум противоположным сторонам, длинным, те, которые 126 сантиметров. Затем отгладим и измеряем, какая получится ширина с учетом этих пришитых полос. Отмеряем тогда полоски для пришивания кверху и к низу полотна и пришьем их. Друзья, вот первая рамочка готова. Как видите, одеяло в этой рамке приобретает уже большую выразительность. На настоящий момент мы имеем вот такое полотно. Это центральная часть будущего одеяла. И две ткани. Коричневая, более светлая, чем вот эта первоначальная полоска для каймы. И для того, чтобы немножечко осветлить края одеяла, еще вот такая ткань. Это все хлопок. И сейчас я приложу и посмотрю приблизительное сочетание цветов. Сложила полосками и приложила эти два вида ткани к одному краю нами собранного полотна. И решаю, что нам это подходит. Вырезала две полоски длиной 140 сантиметров и шириной 15 сантиметров. Приложила полоски ткани лицевыми сторонами к лицевой стороне одеяла и сколола булавками. И сейчас прострочу на расстоянии 1 сантиметр от края. Иду на машинку. Вот так я пришила полоски ткани к боковым сторонам будущего одеяла, а также с верхней и нижней сторон. Ребята, после светлой полоски я пришила светло-коричневую полоску, ну то есть не такую темную, как в начале. И теперь кайма готова, топ собран, и кроме этого я еще собрала сэндвич. Сейчас покажу вам, что это такое. Я положила сначала
ткань вот такой вот, это бязь, хлопок, лицевой стороной вниз. Размер этого куска ткани больше где-то по периметру с каждой стороны на 8-10 сантиметров, чем размер будущего одеяла. Затем кусочек синтепона приблизительно такого же размера. Ну и, наконец-то, наш топ, который мы собирали. И насквозь все 3 слоя я сколола булавками. Это обычные английские булавки. Сейчас еще один ряд немножко подколю. Я готовлю одеяло к стежке, к простегиванию. Теперь я перенесу одеяло на гладильную доску для дальнейшего простегивания. Для удобства можно 2 стороны, нижнюю и верхнюю, немножко подкатать в рулончик и тоже приколоть булавками. Сейчас немножко покажу вам процесс простегивания. Простегивать буду джинсовыми нитками. Вот у меня есть такие нитки зелененького защитного цвета. Вручную завязываю узелок. Одну ручку снизу полотна вот так придерживаю, вторую сверху. Сначала, как я уже сказала, начало стежки будет от центра. Сначала нужно спрятать узелок. Узелок вот так вкалываем, выводим иголку и туда узелок подтягиваем немножко, и узелок уже спрятался внутри полотна. Простегиваю швом вперед иголку самыми минимальными по длине стежками. Вот так это происходит. Не очень быстро, но тем не менее доставляет удовольствие. И главное, впереди будет отличный результат. Сейчас за кадром простегаю один квадратик и с изнанки покажу вам, что у нас получается. Ребята, простегала вот этот квадратик. Вот так это выглядит с лицевой стороны. А вот так с изнаночной. Я в настоящий момент закончила простегивать середину одеяла, состоящую из квадратиков. Хочу напомнить, что их всего 72. 8 в ширину и 9 в длину. И покажу вам, как я простегиваю кайму этого одеяла. Но сначала хочу сказать, что раз одеяло мое, то и кайму я могу шить и простегивать любую, какую только захочу. Сейчас для примера покажу вам кайму на моих 2 одеялах. Вот одно из первых одеял. Сейчас поближе подойду и покажу. Здесь все очень просто. Здесь много-много маленьких квадратиков. Вот такая неширокая кайма, которую я простегала фестонами. Ну, то есть сначала сделала трафарет, наметила мелом и простегала. Простегиваю, как всегда, швом вперед иголку вручную. И вот кайма на другом одеяле. Здесь уже у меня кайма двойная. Также середина из квадратиков. Дальше, как видите, вот черная полоса. И здесь я сверху нашивала вот такие ромбики. И с краю вот такая кайма вверху и внизу. Здесь тоже вот видите полоски. Вот такие блоки. Здесь нашиты, вырезаны и нашита аппликация из ткани. А боковая кайма вот такая.
Да, кстати, забыла сказать, что еще третья кайма. Это черная полоска, простеганная красными джинсовыми нитками, ромбиками. И вот, как я сказала, боковая кайма этого одеяла состоит вот из таких полосок. А сегодняшнюю кайму, как я буду простегивать, сейчас вам покажу. Итак, сначала я делаю одну первую строчку стежки на расстоянии приблизительно 1 сантиметр от края. В частности, здесь я делаю зеленой джинсовой ниткой. И вот еще по коричневой полосе ткани я делаю еще 2 строчки. 2 строчки зелеными нитками на любое произвольное для вас расстояние. И следующую строчку делаю в шов между двумя вот этими тканями. Вот здесь. Затем я меняю нитку на коричневую, также джинсовую нитку. И также полосками буду простегивать вот эту ткань. Расстояние между вот этими строчками стежки берите какое угодно. Какое вы считаете для себя удобным, красивым, оптимальным. Это же ваше одеяло. Затем показываю, вот я простегала следующую ткань. Здесь получилось, видите, 1, 2, 3, 4, 5 полосок. И дальше делаю следующую строчку вот здесь в шов между двумя этими полосами ткани. И затем, как видите, уже начала простегивать коричневой тканью вот эту самую внешнюю полоску. И здесь вот для вас я простегала одну из сторон одеяла. Видите, все полоски уже простегала для того, чтобы показать. Наконец-то я его простегала. Все. Вот смотрите, вид с лицевой стороны. Края, стежку края сейчас вот так вам показываю. А это вид с изнаночной стороны. Вот так видно тоже всю стежку. Как видите, все достаточно густо простегала. Одна моя подписчица говорит, одеяло, конечно, красивое, но зачем столько стежки? Ну, во-первых, чтобы более надежно скрепить все 3 слоя одеяла, а во-вторых, даже на ощупь это очень приятно. И работа мне доставляет удовольствие. Теперь я просто отрезаю все лишнее по краям. Все лишнее это то, что выходит за пределы верхнего слоя одеяла. И теперь в таком виде одеяло готово к окантовке. Для этого я заготовила длинную полоску ткани шириной 8 сантиметров, загладила ее вдвое. И сейчас покажу вам, как буду пришивать к краю одеяла. Для того, чтобы рассчитать длину вот этой полоски, нужно к периметру одеяла прибавить приблизительно еще полметра, а лучше 70 сантиметров, и заготовить соответствующей длины полоску. Полоску краем прикладываю к краю одеяла и начну пришивать не с самого начала, а приблизительно на расстоянии 20 сантиметров от края. И пришивать буду на расстоянии 1 сантиметр от края одеяла. Вот смотрите, здесь 20 сантиметров оставляю, пришиваю отсюда, от этой метки, на расстоянии 1 сантиметр от края. Когда мы доходим до уголка, то вот строчка, и мы строчим на уголок. Допустим, если здесь на расстоянии 1 сантиметр, значит
за 1 сантиметр до края мы переходим в угол 45 градусов. Вот мы сошли на уголок. Затем вот так я делаю вверх. Затем вниз. Вот что у нас получилось. Вот такой уголок получился. И начинаю строчить от края также на расстоянии 1 сантиметр. И вот смотрите, у нас один конец вот такой, до конца не застрочен. Второй конец тоже где-то сантиметров на 20 я не дострочила до вот этого края. И теперь я накладываю одну полоску ткани на другую. Немножко так подтягиваю. Натягиваю. Для удобства закалываю. И рассказываю принцип. Так как общая ширина полоски не вдвое, а в одно сложение у нас составляла 8 сантиметров, значит, нахлёст вот одной полоски на другую тоже будет составлять 8 сантиметров. 8 сантиметров снизу вот видим край одной полоски. И вот 8 сантиметров я отмеряю. Делаю отметочку. Смотрю так. Проверяю натяжение. Еще раз. И отрезаю лишнее. И теперь я вот что делаю. Отгибаю полоску с одной стороны. Второй край полоски я накладываю на первый под углом 90 сантиметров. Вот так. Вот. Булавочкой скалываю в одном уголке. В другом. Так выравниваю. Прострочу на машинке вот от одного уголка до другого. Показываю. Вот строчка вышеуказанная. Отрезаю лишний уголок. От строчки также на расстоянии где-то 1 сантиметр. Вот оставили припуск. Разглаживаю. Можно даже ногтем разгладить. И восстанавливаю сгиб нашей полоски. Теперь спокойно прикладываю к этому же краю и пристрачиваю оставшуюся часть. И вот теперь окантовочную ленту я отгибаю, вот так перегибаю на изнаночную сторону и с изнаночной стороны одеяла пришиваю ее вручную потайным швом. Одеяло готово. Показываю вам его с лицевой. И с изнаночной стороны.